Мы общественная организация «Потон» всеукраинская. Ратон неправильно, потон, да, постоянный тонус. Мы боремся с наркотиками, с нелегальным алкоголем, с коррупцией. Нет, сегодня мы здесь находимся, мы здесь наводим общественный порядок. Так, сегодня было два случая, сегодня было два случая. Рассказываю вам, ребята пьяные, пришли, дебуширили. Мы обратились в полицию, что ребята... Вот так подходил и трепал за руки пьяный один и второй, да, и меня в том числе. Ну так как я как бы, видите, по спорту, хорошо, что я по спорту, так бы рубашка у меня была грязная вся. Я общественной организацией состою. Нет, я не спортсмен. Нет, ну, если я еще спортом начну заниматься, тогда кто же будет закрывать наливайки и наркоточки? Это все братья казачького рода, чтобы вы понимали. Это не толпа людей, как некоторые приходят, корреспонденты говорят, это толпа людей. Это братья казачьего рода, это, это важно. Думаю, до последней секунды выборов, вот чтобы здесь был полностью порядок. Это здесь еще, здесь еще две общественные организации, местные киевские. Я точно название не знаю, но я знаю, что они здесь присутствуют. Нет, у нас своя общественная организация потом. А? Они а силовая, может, а мы общественная организация. Они же партия. Нет, мы здесь, мы представляем общественную организацию, мы лицо страны. Вот, и мы сегодня находимся здесь за честные выборы и за порядок. Мы будем здесь до последней секундочки. Ну, конечно. Конечно. У нас, как, у нас же здесь не акция. Это, это наша гражданская позиция, гражданский долг. Здесь не только мы, тут еще и киевляне пришли за порядком смотреть. Это я хочу подметить, сказать большое спасибо киевлянам, что просто наши подписчики даже пришли, у нас канал на YouTube есть, и они пришли поддержать общественный порядок. Киевлянам спасибо.